Поехали. Добрый вечер всем, друзья. Сегодня я буду делать смеси некоторые. И вот решила записать, чтобы, может быть, кому-то пригодится. Значит, мне поступил заказ такой. У клиентки ребенок сильно кашляет очень, уже долгое время, особенно по ночам, и не кончается насморк, течет прямо из носа. 2,5 года. То, что я рекомендую ему, я сделаю ему сейчас перед вами. Итак, первое – это смесь для улучшения состояния бронхов, легких и верхних дыхательных путей, то есть от кашля. Значит, делаю я это на основе, первой смесь я делаю на основе масла виноградных косточек. Давай, Дов мне помогает сегодня, мой внук, набирай вот сюда и наливай сюда несколько пипеток. Вот так, да, и, значит, а я вам пока, вот до сюда налей, Дов, ладно? А я вам расскажу, значит, что это за смесь. Смесь состоит из эфирных масел розмарина, вот я его отбираю, из эфирного масла эвкалипта, второе масло, из лаванды, третье масло, и лимон, вот лимон. Я пока их открою, сейчас я скажу, совсем немножко надо. Вот здесь находится 30 миллилитров виноградных косточек масла. Да, до сюда, Дов. Вот, и мы будем сейчас капать, сколько я скажу, на 30 миллилитров. Значит, на 30 миллилитров по 2 капли, давай, хватит, давай еще немножечко. Ага, знаешь, надо брать, да, давай. Так, вот сейчас он немножко налил, вот сюда вот, да, и я капаю. Значит, лаванда, 2 капельки, раз, два, закрывай, Дов, вот это. Затем эвкалипт 2 капельки. Раз, два. Если капнет немножко, там третья капелька, ну это не страшно, понимаете, бывает выкапывается она. Но лучше вот 2, ну нормально тоже. Раз, два. Закрываю, это был розмарин. Так. И остался лимон. Раз, два, лимон. Все. Значит, мы полностью доливаем этой пипеточкой. Конечно, мне надо было взять другую пипеточку. Но это я потом долью. Давай сделаем так, что я потом не буду сейчас ваше время отнимать. Мы закроем. Это первая смесь. Я все время для себя помечаю. У меня все время справа, когда я готовлю, это первая смесь. А слева будет вторая смесь. Почему вторая смесь? Смотрите, я рекомендую этому ребенку 7-8 дней мазать спину, грудь, ступни ножек и шею этой смесью 2 раза в день. А потом надо будет, даже кашель кончится, но нужно будет второй смесью обязательно еще для профилактики промазывать его. Обязательно через 8 дней поменять смесь. Давай, Дов, наливай сюда. А я пока масла скажу вам какие. Это фенхель. Тоже 2 капельки фенхеля. Так. Это шалфей. 2 капельки шалфея будет у нас. Так, шалфей. Где у меня тут шалфей? Шалфей куда делся? Вот шалфей. Надо очки одеть вообще-то. Так. Затем 2 капельки опять лимона надо будет. Так. И базилика 2 капельки. Вот сейчас я это все сделаю. Давай, Дов. Ты сейчас будешь закрывать эти. Все, хватит пока. Да, на 30 миллилитров я вам напоминаю. Значит, 2 капелька фенхеля. Раз, два. Пожалуйста, закрывай, Дов. 2 капельки шалфея. Раз, два. Закрывай, Дов. 2 капельки лимона. Так, 2 капельки лимона. Да, молодец, отлично ставишь на место. Так, закрывай, Дов. И 2 капельки базилика. Вот и вторая смесь готова от кашля. За полчаса до сна и днем, даже можно 3 раза в день это делать.
натирать спинку, грудь, ступни. Это была смесь от кашля. Итак, теперь у него насморк. Мы готовим смесь насморком, от насморка. Значит, этой смесью, конечно, можно и пускать нос, ничего страшного. Некоторые говорят, нельзя, можно по одной капельке. Но так как ребенок 2,5 года, я рекомендую смазывать. Прямо брать и своим пальчиком он мажет, или небольшой турундой такой, и прямо хорошо смазывать нос. Вот я делаю это с роликом. Делает, видите, роликовый такой пузырек, чтобы можно было прям роликом смазать. Я думаю, что для носа 10 мл будет вполне достаточно. Док, давай наливай сюда масло. Значит, из чего мы делаем смесь от насморка? Значит, у нас лаванда туда приходит. Лаванда опять. Чайное дерево. Чайное дерево. Значит, капаем лаванды 1 каплю. Давай сразу я капаю, а ты доливай масло. Так, отлично. И чайное дерево 2 капельки. Значит, несколько раз в день. Так, несколько. Мы пока закроем, я потом долью это, да? И мы тоже ставим справа. Это первая смесь от насморка. Так, и беру я еще пузырек вот такой. У меня больше такого роликового не было. Я беру вот такой вот. Это 5 мл. Но для носа тоже вполне достаточно. 5 мл. Давай, Довенька, кашляй. Ой, капай. И, значит, вторая смесь от насморка. Это, значит, розмарин и лаванда. Давай, розмарин. Значит, я капаю буквально 1 капельку. Оба. И лаванды 1 капельку. Мы меняем только розмарин на чайное дерево на розмарин. Все. Ой, мимо получилось, жалко, но ничего. Вот. Итак, это вторая смесь. Это вторая смесь от насморка. Таким образом, значит, у нас есть 2 смеси от кашля, 2 смеси от насморка. И таким образом, я думаю, что в течение мазать нос вообще нужно тоже 4-5 дней одной смесью, 4-5 другой. Несколько раз в день прям промазывать нос. Вот. И еще я советую делать, значит, ароматизировать постельное белье. Что это значит? Ароматизировать хорошо чайным деревом. Тоже, например, один где-то за час до сна днем чайное дерево капать, значит, можно капельку где-нибудь, знаете, не очень близко к подушке, но в середине, где грудная клетка находится у ребенка, и за час до ночного сна. Затем можно ароматизировать майораном, тоже очень хорошо, 1 капелька, точно так же 2 раза в день. И ароматизировать также можно мятой перечной, очень хорошо для дыхания. А также в диффузор пихта замечательно, мята замечательно, чайное дерево замечательно. Да, вот такие масла, значит, и апельсин для поднятия тонуса ребенка. Желательно вообще капать на подушечку уже даже во время сна. Ребенок спит, подойти, капнуть ему капельку апельсина, и таким образом сны хорошие будут, и ему будет лучше спать. Итак, сегодня я приготовила 2 смеси 2,5-летнему ребенку от кашля, 2 смеси от насморка и посоветовала, какие масла использовать во время этого процесса оздоровления ребенка. Вот таким образом. С вами была Ира Галь сегодня, ароматерапевт, консультант по исцелению эмоций и отношений. Добро пожаловать ко мне, обращайтесь и слушайте с удовольствием, лечитесь. До свидания.